Здравствуйте! Меня зовут Нефедова Жанна Ринатовна, и я являюсь врачом-педиатром медицинского центра «АДАСТРА». Сегодня мы с вами поговорим о кашле у детей. Что же о нем нужно знать? Кашель является симптомом заболевания, а не самостоятельным явлением. Поэтому в первую очередь необходимо выяснить и начать лечить именно основную причину изменения состояния здоровья вашего ребенка, что нужно делать сообща с детским врачом. Причины кашля могут быть различными. Хронические заболевания лор-органов, аллергия, нейрогенные нарушения, гельминтозы и многое другое. И все-таки наиболее частой причиной кашля у детей все-таки являются респираторные инфекции, так называемый мамами простудный кашель. Чтобы его облегчить, самое главное – это предотвратить пересыхание мокроты. Итак, если кашель сухой, помогаем ему стать влажным. Поить ребенка, проветривать и увлажнять воздух в доме, гулять на свежем, если позволяет общее состояние ребенка. Если же кашель влажный и получается откашливаться, это хорошо, но все равно продолжаем поить и увлажнять воздух в прежнем режиме. И ни в коем случае не давайте ребенку лекарства, которые угнетают кашель, без назначения врача. Как же снять приступ кашля у ребенка в домашних условиях? Если ребенок сильно напуган и возбужден, успокойте, отвлеките его игрушками. Дайте малышу больше питья. Подойдут обычный чай, если нет аллергии, теплое молоко с медом. Придайте ребенку в кровати такое положение, чтобы верхняя часть его тела находилась на возвышении. Так ему станет намного легче дышать. Если кашель влажный, сделайте вибрационный массаж грудной клетки. Для этого необходимо уложить ребенка горизонтально, можно на свои колени, и мягко ритмично постукивать в направлении от нижних ребер к верхним. Однако важно помнить, что следует избегать области позвоночника. Когда же нужно обязательно обратиться к врачу? Если кашель возник у ребенка, возраст которого составляет меньше 1 года. Если температура тела ребенка значительно повысилась. Если у ребенка имеются любые хронические заболевания. Также следует срочно вызвать врача, если кашель у ребенка сопровождается выделением мокроты зеленого цвета, присутствием кровяных сгустков при отхаркивании, громкими хрипами, внезапным возникновением и длительным течением, например, более 15 дней, ночными приступами или учащенным затрудненным дыханием. Помните, что лучше всего, когда течение заболевания и процесс выздоровления вашего ребенка находится под наблюдением врача. Будьте здоровы!